Полугодовая контрольная, 10 класс. Using aerosol sprays is harmful the environment. Использование аэрозольных спреев вредно для окружающей среды. Какой предлог вставляем? Is harmful to the environment. Can you please help me solve this? Можешь ты, пожалуйста, помочь мне решить это? I have to do for my maths homework. Мне нужно это сделать для домашней работы по математике. Equation – равенство, reaction – реакция, process – процесс. Конечно, мы можем решить равенство. Can you please help me solve this equation? I have to do for my maths homework. Jack – an old friend of his tonight. Джек встречается со своим старым другом сегодня вечером. Это планы, поэтому будет время present continuous. Jack is meeting an old friend of his tonight. The soup delicious. Is it a new recipe? Суп вкусный. Это новый рецепт. Глагол tastes present simple. The soup tastes delicious. Jane can't imagine in a big city. She prefers the countryside. Jane не может представить себе жизнь в большом городе. Она предпочитает деревню. Jane can't imagine to live in a big city. Can't imagine living in a big city. Make sure you switch off the lights before you. Убедись, что ты выключил свет до того, как ты выйдешь из дома. Make sure you switch off the lights before you leave the house. Infinitive. The law says we drive a car if we don't have a license. Закон говорит, что нельзя водить машину, если у нас нет прав. The law says we must not. Нельзя. Must not drive a car. What Jan likes about working as a... Что Яну нравится в работе, кем там он хочет работать, is the fact that he doesn't have to be in an office 8 hours a day. Это тот факт, что ему не нужно быть в офисе 8 часов в день. Значит, это фрилансер. What Jan likes about working as a freelancer is the fact that he doesn't have to be in an office 8 hours a day. Let me, позволь мне попросить Джо, спросить Джо, if he can give you a lift to the airport tomorrow. Сможет ли он подбросить тебя в аэропорт завтра? Let me ask Joe. It's true that Helen is, это правда, что Helen ничего плохого не хотела. But she usually makes things worse when she tries to help. Но она обычно делает наоборот хуже, когда она пытается помочь. Well-meaning. Не иметь ничего плохого на уме. It's true that Helen is well-meaning. Хотела как лучше. You in the garden for the last 3 hours. Ты работала в саду последние 3 часа. Aren't you tired? Ты не устала. Время present, perfect continuous. Потому что человек работал и действие еще не закончено. You have been working in the garden for the last 3 hours. Look out of that tree, for that tree. Осторожно с этим деревом. Look out for that tree. Осторожно дерево. You will crash into it. Ты врежешься в него. You're going to crash. Предсказание, да, на основе увиденного. То есть мы видим дерево и говорим, осторожно, дерево, ты врежешься. Look out for that tree, you are going to crash into it. With her very bright red hair, со своими очень яркими рыжими волосами, Tracy always, Tracy всегда выделяется, stands out in a crowd, выделяется в толпе. Optimists believe that it's not too late. Оптимисты полагают, что это что никогда не поздно to reverse the environmental damage our planet is suffering from. Что-то поменять в том вреде, который человек, от которого страдает
наша планета. Helen is really enthusiastic about. Предлог, который идет после глагола. Helen действительно с энтузиазмом относится. Is really enthusiastic about traveling abroad this summer. С энтузиазмом относится к своему путешествию этим летом. Путешествию за границу. Travel abroad. No wonder you can't start the car. Неудивительно, что ты не можешь завести машину. В ней закончился бензин. It has run out of petrol. Фразовый глагол. Run out of. Что-то заканчивается. The train to Brighton in 2 hours from platform 6. Поезд в Брайтон отходит через 2 часа из 6-й платформы. Это расписание, значит время. Present simple. The train to Brighton leaves in 2 hours from platform 6. Clearing land to make farms is an example of human activity. Очищение земли, чтобы построить там фермы, это пример человеческой деятельности that destroys, который разрушает the natural habitats, природную среду обитания of many animals, многих животных. Forcing them out of their homes, принуждая уйти из своих домов. Swim when you were 4 years old. Умел ты плавать, когда тебе было 4 года. Could you swim when you were 4 years old? Jason's new job makes him than his old one. Новая работа Джейсона делает его счастливее, чем его старая. Три формы степени сравнения прилагательных. Happy, happier, the happiest. Makes him happier than his old one. How long, как давно ты живешь в этом городе? How long have you lived in this town? Present perfect. I don't know Sue's phone number. Я не знаю телефон номера Sue. But you can look it up in the phone book. Look up – это посмотреть в словаре, справиться где-то. You can look it up in the phone book. Why don't you stop picking at your food? Почему ты не останавливаешься? Ты ковыряешься в своей еде and eat your dinner quickly. Почему бы тебе не перестать ковыряться в еде и съесть свой ужин быстро? Allison doesn't want to try martial arts. Allison не хочет попробовать боевые искусства because she is afraid of hurting herself. Потому что она боится ушибиться. После глагола afraid of идет герундий, глагол с синговым окончанием. Chris has an amazing voice. Крис имеет замечательный голос. I'm sure she will become a famous singer one day. Я уверена, она станет знаменитой певицей однажды. Will become – будущее время. Я сделала сам чай. I've made some tea. Would you like a cup? Хочешь чашечку? И я только что приготовила чай. I've just made some tea. Would you like a cup? At my school, в моей школе, we exams every 2 months. Мы сдаем экзамены каждые 2 месяца. Выражение «сдавать экзамены». Sit exams. There, who don't finish the race, won't get any prizes. Соревнующийся, который не закончит гонку, не получит никакого приза. Competitor, соревнующийся. Competitors. Anything special for your birthday tomorrow? Ты собираешься делать что-то особое на день рождения завтра? Планы. Are you doing anything special for your birthday tomorrow? Планы, present continuous. It's better to use products that come in paper bags. Лучше пользоваться продуктами, которые идут в бумажной упаковке, than those wrapped in plastic, чем теми, которые упакованы в целлофан, пластик. I promise I will do the dishes right after dinner. Я обещаю, я помою посуду сразу после ужина. Я помою в будущее время. Will do the dishes. Nina always helps her mother with the household. Nina всегда помогает маме с работой по дому. Household,
Chores, работа по дому. Norton is quiet, so I don't believe everything he says so easily. Norton довольно какой-то там, поэтому я не верю всему, что он говорит так легко. Значит, он какой, раз ему нельзя верить? Dishonest, нечестный. Honest, честный. Dishonest, нечестный. Norton is quite dishonest. This is the best film. Это лучший фильм, который мы когда-либо видели. Perfect. This is the best film we have ever seen. When their parents came home, когда их родители пришли домой, the children were sound asleep. Дети крепко спали. Sound asleep. Устойчивое выражение. William goes to a school, so he only goes home during the holidays. William ходит в какую-то там школу, поэтому он только приходит домой на каникулы. Значит, он ходит в школу-интернат. William goes to a boarding school. Jonathan is the best student in his class. Jonathan лучший ученик в своем классе. And his parents are very proud. Его родители очень гордятся им. Предлог, который будет с глаголом гордиться, are very proud of him. Nelly compete in next week's race because she has broken her leg. Nelly не сможет соревноваться в гонках на следующей неделе, потому что она сломала ногу. Не сможет, не может, can't. Nelly can't compete in next week's race. It is very important for the future of our planet that we all try to energy consumption. Это очень важно для будущего нашей планеты, чтобы мы все попытались сократить потребление энергии. Reduce, сокращать. Jeremy can't wait. Jeremy не может дождаться to start his new job. Начать свою новую работу. Infinitive. Of all the people who applied for the job, из всех людей, кто обратились за работой, Mr. Myers was the most skilled one. Был самый квалифицированный. I Rick for a week. Is he out of town? Я не видел Рика неделю. Он уехал из города. Perfect. Маркер этого времени. For. I have not seen Rick for a week. Carbon dioxide are responsible for the pollution of the environment. Выбросы углекислого газа ответственны за загрязнение окружающей среды. Emissions – выбросы. Carbon dioxide – emissions. Don't spend all of your salary. Не трать всю свою зарплату. You need to have some money. Тебе нужно немного денег. For a rainy day. На черный день, на дождливый день. For a rainy day. I want to take up a new hobby. Я хочу заняться новым хобби. Any ideas? Есть какие-то идеи? Celia was very sensitive about her new hairstyle. Celia была очень чувствительна по поводу своей новой прически. And thought, и думала, that everyone at school, и думала, что все в школе would laugh at her, будут над ней смеяться. Are you looking forward your old high school friends again? Ты ждешь с нетерпением своих старых школьных друзей снова? Фразовый глагол. Ждать с нетерпением. Look forward to. И после него идет герундий, то есть глагол с инговым окончанием. Are you looking forward to meeting your old high school friends again? In his free time, Chris enjoys, в свое свободное время, Chris любит. После глаголов любви и ненависти тоже второй глагол с инговым окончанием. Это герундий. In his free time, Chris enjoys surfing the net. Обожает бродить, ну или сидеть в интернете, в сети. If the pain in your knee continues, I suggest, если боль в твоем колене продолжится, я предлагаю, you see a doctor. I suggest you see a doctor. Предлагаю посетить доктора. When it comes to ice cream flavors, когда дело доходит до
разных видов мороженого. Vanilla and chocolate are all-time favorites. Ванильное и шоколадное любимы во все времена. Dinosaurs came become extinct. Динозавры исчезли, вымерли millions of years ago. Become extinct – вымирать. Our parents are always there to help us deal with our problems. Глагол, после которого идет предлог. Наши родители всегда помогают нам решить все наши, решить наши проблемы. Deal with. They painting our house by the end of this week. Они закончат красить наш дом к концу недели. Will указывает на будущее время. Have finished на то, что это действие будет закончено в будущем. By к концу, к какому-то там времени, да? They will have finished painting our house by the end of the week. Они закончат красить наш дом к концу этой недели. Ben has decided to down on the amount of sugar he eats. Ben решил сократить количество сахара, которое он съедает. Фразовый глагол. To cut down on. Сократить потребление. To cut down on. There is no need for you to be so upset. Не нужно так расстраиваться about this, по поводу этого. It's only a storm in a teacup. Это всего лишь шторм в чашке чая. То есть, это всего лишь такая мелочь. The world's natural resources are running out. Мировые природные ресурсы заканчиваются. This is why, вот почему, we need to conserve them. Нам нужно сберегать их. Lisa is trying to lose some weight. Лиза пытается потерять вес, because she feels, потому что она чувствует, she's a bit plump, что она немного полновата. You must Alan to your party. Ты должен пригласить Алана на твою вечеринку. He's your best friend. Он твой лучший друг. После can, may, must модальных глаголов частичка to не идет. И ингового тоже. Значит, you must invite Alan to your party. Tonya is not interested in sports at all. She finds them boring. Tonya не интересуется спортом совсем. Она находит его скучным. Ищем предлог. Tonya is not interested in sports. This time tomorrow, Anna, her first piano lessons. В это время завтра Анна будет иметь свой первый урок на фортепиано. Два указателя времени. Tomorrow и this time, в это время, указывает на время. Future continuous. At this time tomorrow, Anna will be having her first piano lesson. When my grandfather was young, когда мой дедушка был молодым, ему нужно было работать в магазине у отца. He had to, глагол must в прошедшем времени. Ему нужно было в прошлом. Do you want to a film tonight? Хочешь посмотреть фильм сегодня вечером? Catch a film. There is a comedy on at the local cinema. Есть комедия в местном кинотеатре. The only way to achieve what you want. Единственный способ достичь того, что ты хочешь, это притворить свои идеи в жизнь. Is to put your ideas into action. Today have the option of buying environmentally friendly products. Сегодня потребители имеют возможность покупать продукты, которые бережно относятся к окружающей среде. Today consumers, потребители, have the option of buying environmentally friendly products. We usually like going away for the weekend. Мы обычно любим уезжать на выходные. But this weekend we would like, но на эти выходные мы бы хотели остаться дома. We would like to stay at home. My sister and I are the same size. Моя сестра и я одного размера.
So we often, поэтому мы часто обмениваемся одеждой друг с другом. We often swap clothes with each other. Since we are all in the same, так как мы все в одной лодке, in the same boat, в одной ситуации, why don't we try to think of a solution together? Почему бы нам не попробовать придумать решение вместе? When will you give me back the money? Когда ты отдашь мне назад деньги, которые ты занял у меня? The money не занял, а должен мне. The money you owe me. Owe быть должным. Emma to the shops. Ушла в магазин. But you can wait for her if you want. Но ты можешь подождать ее, если хочешь. Emma has gone to the shops. Present perfect. Tim занимается сноубордингом довольно часто зимой. Tim goes snowboarding quite often in winter. Do we need milk? Нам нужно молоко. Я пойду и принесу прямо сейчас. Решение на месте. On the spot decision. Будущее время. I will go and get some right now. WWF is an organization that tries to protect. Фонд дикой жизни – это организация, которая пытается защитить endangered species of animals – вымирающие виды животных. Tell Sam that he returned my book tonight. I don't need it. Скажи Сэму, что не нужно возвращать мою книгу сегодня вечером. Мне она не нужна. Tell Sam that he does not have to. Не нужно. He doesn't have to return my book tonight. Who is in charge organization the events for the music festival? Кто во главе организации событий для музыкального фестиваля? Глагол с предлогом. To be in charge of. Быть во главе. Who is in charge of organizing the events? John isn't really keen on computer games. John не увлекается компьютерными играми. He. Он думает, что это потеря времени. He thinks, present simple, they are a waste of time. Robert is a very man who won't stop until he has achieved his goal. Роберт очень... Какой-то там человек, который не остановится, пока не достигнет своей цели. Значит, он целеустремленный. A very determined man. The children played air on their teacher, and she thought it was really funny. Дети сыграли шутку над учителем, и она подумала, что это действительно смешно. The children played a joke. Шутка. Julie never goes to zoos because she hates seeing animals. Captivity. Джули никогда не ходит в зоопарки, потому что она ненавидит видеть животных в неволе. In captivity. В неволе. Sarah wanted to buy her mom a nice birthday present. Сара хотела купить маме прекрасный подарок к дню рождения. So, поэтому she, она взяла деньги, заняла денег у друга. She borrowed. Borrow – это брать взаймы. Но потом отдавать. She borrowed some money from her friend. Do you mind? Ты не возражаешь закрыть окошко? It's a bit cold in here. Здесь немножко холодно. Do you mind closing the window? Это герундий. После конструкции do you mind идет глагол с инговым окончанием. That's the end. Конец.